Всем доброе утро, друзья, суббота. Мы работаем, все в процессе. Вот хотел вам показать, для каких целей мы изготовили и собрали данные сварочные козлики. 2 штуки. Вот. Сейчас в процессе у нас сборки идет сварочный стол. 2 на 2 986 миллиметров. Вот данные козлики, правда, один с непокрашенными ножками, но все же. Вот. Так вот процесс выглядит. Растянули его полностью, собрали, все четенько, все хорошо. Так что все хорошо, друзья, работаем. Суббота, вроде как выходной, а мы в процессе, все движемся, не стоим на месте. Все так же идет порезка. Режем стол 1480 на 1010 миллиметров. Так что все отлично, друзья. Кому нужны столы, обращайтесь. Всем хорошего дня, отличных выходных.